Всем привет, меня зовут Артем Данев. И сегодня я, 13 июля поеду на море. Да, я буду. И я попробую вам подснять, немного кадров. Обзор на отель, на номер. Постараюсь, ребят. Я уже все собрал. Там очки, вот в портфеле очки, там ручка, буду там снимать ролики. Постараюсь, ребят. И это так круто просто. 13 июля. Правда, это 13 июля, это, да, долго, но все равно. Ребят, это видео просто будет называться «Что я вообще собрал на море?». Во-первых, 2 трусов, сами понимаете, буду купаться, панамку сейчас покажу. Вот панама. Там еще футболка, зарядка для телефона, тренажер, кружку еще возьму, наушники, 2 зарядка для телефона и телефон сам. И эти игрушки, чтобы было помягче. Еще, конечно же, ребята, я возьму плавки, и там, у меня просто, очки, чтобы нырять. Очки, чтобы нырять. Еще, мы еще возьмем, как там, маме там, купальники, папе там плавки. И да, лето, это так круто. Правда, да, каникулы и лето очень быстро проходят. Вот школьные дни проходят по 5 часов. А вот после летние каникулы по щелчку пальца. Просто. И все. Вот было, недавно, 21 июня. И уже 30 июля. 30 июня. Кстати, ребят, я посмотрела в лайках, точнее в ТикТоке. И 30 июня, не забудьте, 30 июля Нептун будет очень-очень близко к Земле за 100 лет. И вы можете загадать желание. Просто возьмите, поставьте на стол любой листик, любой, и напишите там свое желание. Я уже написал. И оно у вас когда-нибудь сбудется. Я это проверял, и работает. Реально, ребят. Давайте, пробуйте. Ребята, я постараюсь, заснять, как я буду плавать. Я постараюсь, ребят. Да, это видео короткое, я просто говорю. И надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайкосики под этот ролик. Нажимайте подписочку на канал. И пишите в комментариях, какие ролики нам снимать. Я уже, раньше, вы не могли писать комментарии, потому что они были заблокированы. А теперь можете писать, попробуйте. Я там, попробуйте, я не знаю. И всем пока!